Почему с храпом часто к врачам не обращаются? Потому что к врачам привыкли обращаться большинство людей, когда что-то болит. Но нарушение сна, храп, он очень коварный. Потому что просто человек дискомфорт испытывает. Вот он плохо поспал, там утром на работу куда-то пошел, да, он себя не очень хорошо чувствует, у него сонливость есть, но он не считает, что это болезнь. Поэтому к врачу не обращается. Ну, храплю, там, не выспался, не выспался. Вот именно нарушение сна, в том числе храп, у них первое социальное последствие. Поэтому вроде ничего не болит, но проблема есть. Люди, которые страдают тяжелыми формами храпа, сапное, частота развития инсультов и инфарктов, оно увеличится в 2-3 раза. Поэтому еще раз внимание хотел обратить, если есть храп, его нужно проверить.